Недавно я стал участником ужаснейшего ДТП. Отвез машину на покраску к дилеру. 2 элемента, 27 тысяч, 4 дня. И 5 пятен сжженной полировки в подарок. Час времени, 27 километров, и мы на месте. Приятно, но не БМВ, конечно. 10 минут ожидания, и все готово. Оказалось, не передержали, а не додержали, и надо было просто дополировать. Машина как новенькая. Автор гений снял покраску в темноте. 27 километров обратно, 2 часа, так как час пик. Дорого или норм, как считаете?